Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах у меня 18:15, и я опять с вами. Как обычно, что у нас по погоде? Сегодня погода очень переменчивая. То солнце, то тучи. Сейчас вот идет дождь. Дождь сегодня срывался несколько раз, и гремело, и, по-моему, сверкало. Сейчас вот тоже гром прогремел, и пошел дождик. И притом такой достаточно большой. Ну, не ливень, конечно, но все равно и не маленький. Температура градусов 20-21, может быть. Прохладненько, свежо. Так что с погодой у нас все нормально. Ну, для того, кто не любит дожди, конечно, такая погода не понравится, а мне нравится. А раньше я не любила, а сейчас нравится. Очень нравится вот этот стук дождя. Я сижу просто и наслаждаюсь. Самое главное для меня, чтобы не было сильного грома. Вот грома я боюсь, и молнии тоже. В квартире немножко прохладно, но не холодно. Ночью прохладненько, конечно, спать. Сейчас укрываюсь более теплым одеялом. Что у нас по обстановке? Обстановка, слава богу, нормальная. Даже можно сказать нормальная. Никаких взрывов, звуков сегодня слышно не было. Странные были звуки. Я думала, что это какие-то взрывы, а потом поняла, что это гром. Какие-то такие раскаты, не похожие ни на что. Во всяком случае, в нашем районе. Я не говорю за весь город. В нашем районе слышно ничего не было. Написала одна женщина комментарий, что я не объективно рассказываю об обстановке. Ну, во-первых, давайте отвечу, хотя я не хотела отвечать на этот комментарий, за объективностью, что происходит в городе, где какие взрывы, куда попадают, куда прилетает. Это все к официальной информации. Я уже много раз об этом говорила. Я рассказываю о своей жизни, о жизни наших друзей, о жизни кумовьев, людей, которые рядом с нами. Конечно же, о всех людях знать я не могу. Э, Потом женщина написала, не все живут обычной жизнью. Кто-то навещает больных в больнице, кто-то стеклит окна. э, Люди боятся взрывов и страдают от взрывов. Ну так, а я об этом не говорю. Мы не страдаем, по-вашему, или как? То есть, если взрывается, то у нас все отлично, и мы ничего не слышим. Ну, это же понятно, это же элементарно. Э, Ваши близкие выехали с детьми, тем более. Я что, когда-то сказала, что здесь безопасно жить? Конечно же, город прифронтовой, это любому человеку понятно. Может случиться все, что угодно. И с детьми, конечно, здесь вообще быть опасно. Хотя очень много людей, которые находятся здесь с детьми. Поэтому не надо мне говорить, что я не так говорю. Я рассказываю о себе, о том, чем занимаемся мы, что происходит у нас, у наших знакомых, близких и тому подобное. Естественно, если что-то происходит в городе такое уже пострашнее, конечно же, говорю и об этом. Так что вы можете понимать как угодно. Или, по-вашему, я должна каждый день рассказывать, ой, люди бедные, несчастные, сидят, горюют, плачут. Ни одного не видела еще, чтобы горевали и плакали. Ну, кроме тех людей, может быть, у кого погибают близкие или что-то случается. Даже окна. У моей подруги, у ее мамы вылетели все окна в квартире. И балконная рама, и дверь покорежила, и все. И она не сидела, не тужила. Вставили окна, вставили двери постепенно. И все, и она продолжает жить своей обычной жизнью. А как? Вставили стекла и что делают? Конечно же, продолжают жить дальше. Вот и все. Чем я сегодня занималась? Сегодня практически весь день разрисовывала картину, и я ее закончила. Там дальше в видео я уже показала конечный результат. Очень красивая картина. Пока она еще стоит здесь, но повесим мы ее в спальне.
И есть у меня еще следующая картина. Не знаю, то ли отдохну пару дней, то ли не буду отдыхать, потому что себя нужно чем-то занимать. Начну уже другую. Сегодня приготовила еще меленькую картошечку с чесноком, с укропчиком. И этим отвлекалась. Ну, а так все по-домашнему. Немножко покрасила волосы. Обычно Андрей мне их красит. Сзади я не достаю. Ну, я кое-как, потому что уже просто не помогают мне и спреи тонирующие. Надо все равно как-то за собой следить. Еще был вопрос и раньше, и вчера, по-моему, и сегодня попадался мне вопрос в комментариях по поводу, как звали мамочку. Имя у мамы как и у меня, или у меня как у нее. И она Елена, и я Елена. И я сейчас немножко вам расскажу, почему так получилось, почему мы оказались обе Еленами. Когда меня мама родила, это, конечно же, она мне рассказывала, она послала отца записать меня и дать имя. Она хотела назвать меня Лерой, то есть Валерией. Он поехал в ЗАГС, и ему сказали, что такого имени нет. Он растерялся. А раньше, сами понимаете, никаких мобильных телефонов не было. Позвонить, спросить, что делать дальше, не было возможности. И он говорит, раз нет, значит записывайте Еленой. Так и записали. А когда мама уже вышла с роддома, ну, документы уже не стали переделывать. Так я и стала тоже Еленой. Так что мамочка Елена. И снова пошел дождик. Сегодня вот так целый день. То солнце, то найдут тучки и небольшой дождь. Вот туча. А с другой стороны небо чистое. Вот сейчас идет вот такой дождик. Усиливается. Ну вот, и дорисовала. Можно сказать, третью часть разрисовала за 2 дня. Шея болит, спина болит, как говорится, колом все стало, но решила дорисовать. Вот так выглядит картина. Все вы видели ее, в принципе, когда я показывала, ну, перед тем, как заказать. Ну, вот так она выглядит, уже разрисованная. Очень красивая. Такие замечательные лилии, торшерчик, вазочки, цветы. Красота. Мне нравится. Цветы тоже интересно разрисовывать, но только если это сложные картины. Знаете, которые простые, там какие-то розочки. Ну, я смотрела, вот продаются такие попроще картины. Ну, они смотрятся просто как детские рисунки. А это вот очень сложная картина, конечно. Но зато результат радует. Повешу ее в спальне возле кровати, где была мамочка. И посвящаю эту картину ей. Я уже ей показала. Я думаю, ей понравится. Сделала сегодня меленькую картошечку. Ну, я сделала ее не всю, а половину. Вот смотрите, какая красота. Я ее просто немножко сразу обжарила. Потом на медленном огне под закрытой крышкой она у меня обжаривалась и доходила до готовности. Потом чуть-чуть толкушечкой размяла. То есть не размяла, а придавила, чтобы она лопнула. И включила огонь посильнее и зажарила. И в конце уже чесночок и немножко укропа. Ой, аромат на всю квартиру. А мы с Кексиком гуляем в парке Пушкина. Выехали, погода хорошая. Я такое люблю. Кекс, покажись. Он все нюхает, метит. Вырос пацан. Тут людей мало, все тихо, одни птички.
на сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. Андрей еще на работе, придет вечером, покормлю. Как бы все равно заняться мне нечем, кроме как, ну, кроме как что-то приготовить. Ну ничего, Андрей 2 дня будет дома, мне будет уже не так грустно. На данный момент все в городе тихо. Как будет дальше, мы не знаем. Надеемся, что будет все нормально, все хорошо. Всем спокойствия, тишины, скорейшего наступления мира. Всем добра, терпения, берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.